Um, yeah, we played hard, they played hard. Uh, it was pretty much even. We had a terrible start, but um, we at the end of the day, we had too many turnovers, and they capitalized on the turnovers and got away with the win. Uh, third quarter, I believe that when they when they got that lead, I think. They were executing off the screen and roll. We, we wasn't playing the screen and roll right. And we, then we had too many turnovers. We wasn't scoring. So uh, they, they got like, a, what, a 10 point, 12 point run? So. Oh, easy. definitely transition. We, we, got, we got to work on getting back everybody running back on defense. Because, you know, of only one or two running back on defense. They push the ball real fast and they, they're hitting open men, so it's transition. They, we wasn't getting back on defense in the, from the start. Oh, the center was a lot of rebounds. Did it? You said did it affect? What did you say? Yeah. Oh, um, it. That, well, they had a lot of rebounds, but we won. We won the rebound in war, so I, I don't think that was the reason why we lost. We won because we won the rebounds. Мы выиграли подборку, поэтому а это чуть -чуть не повлияло. Добрый вечер. Ну, сегодня нам мало что удалось. В этой игре это нападение, это видно, по результату. 66 очков. Это очень мало. Нам совсем не удалось играть через больших, через большого, я бы сказал. А Даниген выбросили только 4 броска, это очень мало. Мы надеялись на лучшее. А вначале мы просто не справились с скоростью Киева. Они очень быстро переходили в нападение и нам создали много проблем. По течению игры нам удалось немножко выровнять какие-то моменты, но все-таки главная статистика здесь – 19 сделанных ошибок против Киева 7. Это является самой большой причиной. Мы просто не выиграем больше ни одной игры, если будем делать столько ошибок. Качественная игра, неважно в каком моменте сезона или в любой игре. Нам всем нужна. И мне, как тренеру, и им, как игрокам индивидуально, и нам, как клубу. Мы, мы все хотим стать лучше. И тем и мотивируем. Просто Киев сегодня играли довольно хорошо. Они в защите агрессивные, в нападении. Они были агрессивнее нас. Нам, нам не хватило. Нам не хватило. Просто не хватило сегодня. Просто не поверили, что можно... Я не думаю, что не поверили. Мы верили до самого конца, еще до полторы минуты. Uh, about, about tonight's game, it was a very important game for us. Uh, as you see, we started out very good tonight, and we wanted to try to sustain it for the whole game. But the Dnipro is a very good team, and they came back and made it a game. So we was happy to get to win tonight for our team. Сегодняшняя игра была очень важна для нас. Мы очень хорошо uh, начали и планировали продолжать в таком же духе всю игру, но дня прорезал достаточно сильная команда и они смогли до догнать нас, создать нам массу проблем. Well, <laughs> when uh, when I got the end one, I, I felt like it was an important play in the game for our team. Uh, we was struggling back and forth, back and forth, and I was just letting out a little emotions that people rarely see from me. So I think it was good for our team. Я позволила себе такие яркие эмоции, потому что в этот момент команды боролись, шла действительно серьезная борьба, и этот момент был очень важен для команды. Ну, всегда хорошо, когда положительный результат игры. Можно хорошо играть, но проиграть ответственную игру, и потом только вспоминать о том, что, а вот если бы ДКБ... Сегодня мы плохо играли. Мы играли плохо, особенно, опять же, Вторая четверть для нас, она сейчас роковая. Две игры подряд мы проваливаем игру во второй четверти. С чем это связано? Ну, мы уже говорили о том, что э, если один игрок выпадает из, из какого-то общего ансамбля, общей игры в защите, где, опять же, мы строим свою игру от защиты. И он выпадает. Мимолетная расслабленность, она карается. И уже в, в которую игру у нас получается так, что э, почему-то... Свободным бросает снайпер, который не должен получать. И мы разбираем каждый раз. Это не халатность игроков, это мимолетная расслабленность. То, что дисциплина есть, дисциплина присутствует, но, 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 есть маленькое но. Сегодня была очень важная игра, и мало игроков сегодня было задействовано. И, честно говоря, я настраивался на то, что сегодня задание будет у многих игроков, практически всех игроков, скамейки. Но так складывалась ситуация, что пришлось менять план. И в принципе, в общем, справились, но вот эта вторая четверть это ужасно. И, конечно же, ужасно принятие решения в нападении. Если мы вторую половину, ну так более не менее сыграли в защите, от, от, от защиты отыграли, то в нападение, в некоторые принятия решения мне непонятно. Поэтому здесь стоит... Наверное, жирную точку мы не будем ставить и будем думать, что как, как дальше выходить из этой ситуации. Осталось немного игр до конца регулярного чемпионата. Кардинально, конечно, не придется что-то менять или что-то делать, но будем думать. На каждой тренировке мы отрабатываем действия в защите, не такие, как да, вот, с косой стоять и рубить. Нет. Тем более, мы говорили, что в начале, в начале чемпионата э, у Гудриджа э, не было европейского опыта э, защиты и нападения, то есть баскетбола европейского. Сейчас он более-менее это все уже понимает и все это выполняет. Но, есть маленькое но. Наверное, где-то где его движение непонятно другим людям. Поэтому и большой игрок, большой человек, его виднее, нежели маленьких людей, там, да, маленьких игроков. И получается он на виду, он в обойме тех игроков, которые э, многое делают на площадке. Вот в этом, наверное, и кроются некоторые, некоторые вот эти проблемы в защите. Ну а так, конечно, я недоволен, в принципе, его игрой, то, что он может больше. И недоволен игрой некоторых игроков, то, что точно так же они, они на многое готовы, много умеют. И, и я верю, что они должны сыграть чуть-чуть по-другому. Но терпение есть, и э, все-таки мы дождемся, что каждый сыграет так, как он умеет и так, как он может, для победы нашей команды. Ну, я говорю, что перелом пошел. Э, мы позволили Днепродзержинску сыграть э, в открытый баскетбол. То, что они э, умеют и хотят делать, то есть не то, что в открытые, мы позволили их э, игрокам периметра э, свободно атаковать. То есть мы плохо сыграли в защите, и это предрешило э, маленький перелом в игре. После перерыва у нас был разговор в, э, в раздевалке. Э, мы сыграли строго, более не менее строго в защите, и, по, и пошла обратная тенденция. Нам нужно было просто изначально во второй четверти сыграть так, как мы начали играть, так как мы начинали игру тогда бы не было этих проблем. Мы создали эти проблемы себе сами. А э, Днепрозерженск, честь и хвала им, они воспользовались этим. Э, на этом и строится игра, найти слабое место и, и это, на, на это давить. Днепрозерженск нашел его и, и этим воспользовался. В дальнейшем, я думаю, что мы не позволяли им пользоваться этим. Да, открылся во второй половине Литл, э, много забил. Есть проблема. Но уже не, не выполняли тот объем другие игроки Непрозерженск. Поэтому я считаю, что мы сами э, виноваты были в этом рывке, рывке Днепра-Азота. А они в свою очередь воспользовались этим. У нас взаим, э, в нападении было разнообразие с Гудрижем, с Сандулом это пятые номера, э, со швецом, как пятый номер, с маленьким составом. Мы, мы экспериментируем, пытаемся где-то э, опять же находить слабые места. Получилось это, не получилось. Мы знаем стиль игры Днепрозеженска, поэтому где-то акцентировали внимание на. конечно же, мы говорили, что здесь хозяйничает э, Данигин, его пытались перекрыть. Э, все, что он забил, он забил после э, подбора, после того, что он почищал. Горбенко, его перекрыли, не дали ему бросать. Сергей дальше э, не пытался из-под кольца забивать. Может быть, это его проблема, но мы знали, от кого что ожидать. Поэтому еще раз повторюсь, что мимолетная расслабленность некоторых игроков позволила сократить дистанцию, очковую дистанцию. И в этом мы виноваты. Мы виноваты. Я хочу поздравить наших болельщиков, которые болели за нас. Я очень благодарен. Давно мы не играли у себя здесь, на этой площадке. И я хочу, чтобы, конечно же, было больше людей на наших играх. Может быть, наша. Наша игра может быть не позволяет собирать полное, но и в этом я сомневаюсь. Когда для зрителя, я думаю, что интересно, когда идет упорная борьба. Конечно, для тренеров это не есть хорошо, но всегда есть шанс. Шансы всегда есть. Шансы есть всегда. И э, я говорю, что для нас каждая последующая игра это последняя игра, каждая последующая игра это последний бой, и нам нужно вырывать каждую игру, каждую победу. Конечно же, все будет еще зависеть от того, что как играют другие команды. Но прежде всего для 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 себя мы должны поставить ту цель, что нужно выигрывать, а шансы есть.